Рассказ. Виктор Голявкин. Тетрадки под дождем. На перемене Марик мне говорит: давай убежим с урока. Смотри, как на улице хорошо. а вдруг тетя Даша задержит с портфелями? Нужно портфели в окно побросать. Глянули мы в окно возле самой стены. Сухо, а чуть подальше огромная лужа. Не кидай же портфели в лужу. Мы сняли ремни из брюк, связали их вместе и осторожно спустили на них портфели. В это время звонок зазвенел. Учитель вошел. Пришлось сесть на место. Урок начался. Дождь за окном полил. Марик записку мне пишет. Пропали наши тетрадки. Я ему отвечаю: пропали наши тетрадки. Он мне пишет: что делать будем? Я ему отвечаю: что делать будем? Вдруг вызывают меня к доске. Не могу, говорю я, к доске идти. Как же, думаю, без ремня идти? Иди, я тебе помогу, говорит учитель. Не надо мне помогать. Ты не заболел случайно? Заболел. Говорю. А с домашним заданием как? Хорошо, с домашним заданием. Учитель подходит ко мне. А ну-ка, покажи тетрадку. Я молчу. Что с тобой происходит? Я молчу. Придется тебе поставить 2. Он открывает журнал и ставит мне 2. А я думаю о своей тетрадке, которая мокнет сейчас под дождем. Поставил учитель мне 2 и спокойно так говорит: какой-то сегодня ты странный. Спасибо за внимание.